Всем привет! Вы на канале Элис Vibes, и сегодня мы с вами заглянем в Синсей, в отдел для дома, и возможно найдем для себя какие-то полезные штучки. Если вам интересно, обязательно подписывайтесь и поехали! Давайте теперь посмотрим коллекцию для дома, что они нам предлагают. Вот такие наволочки декоративные. Всякие разные по цене. Эти по 9 злотых. Такие плотные, хлопковые. Вот такие более плотные, более такие качественные. Они уже по 20 злотых. В общем, цены разные. От 10 до 20 злотых. Также вот всякие покрывала, пледы. Ну, пледы более декоративные, тоже как в качестве покрывала, потому что у них качество такое более стеклянное, они очень неприятные на ощупь. А вот покрывала неплохие, кстати, на большую кровать. 120 злотых. Всякие штучки для ванной, подставки под зубные щетки, пасту, диспенсеры для мыла в стекле, в пластике. Допустим, вот сколько стоит в стекле? 10 злотых. А в пластике? А в пластике 13. В стекле дешевле. Также вот всякие деревянные подставки, тканевые органайзеры, комплекты из 3 штук, даже как под солому. 20 злотых сейчас на скидках. Для кухни всякие баночки, скляночки очень мне нравятся. Вот такие подставки. Не знаю, можно использовать и как соусники, и что-то по типу минажницы, да, и соусы, и орешки, и конфетки, оливки, огурчики, все, что хотите. Очень неплохо выглядит на столе. Внизу здесь банки для сыпучих можно использовать, для кофе, чая, цветочный, вот такой лаконичный, в таком цвете, сливочное масло. Ой, сколько оно стоит? 18 злотых. Тяжелая достаточно масленка, такая же там симпатичная. Вот такие боксы для чая, точнее для чайных пакетиков. Видите, там внутри отделение для разных вкусов. Также вот такие вариации соусников стоят. Это рис 6 злотых. Тоже такой неплохой. Такие пластиковые органайзеры. В общем, есть что выбрать. Из декора для дома вот такие домики-подсвечники. Да, домики-подсвечники стоят 12 злотых. Вазы и в виде ракушек, морских звезд, ключницы, подставки, листики. Это пластик. Стоит 18 злотых. Как для пластика, то, знаете, сомнительно. Вот такие всякие аромалампы, свечи, клоши с сухоцветами. А вот такая замечательная идея. Сухоцветы тут подставка. И для свечи таблетки можно использовать, и для обычной свечи. Стоит 16 злотых. Искусственные цветы. Бум этого сезона. На любой вкус. Занавески скатерти, но опять же, видите, в каком все состоянии. В ужасном. Если быть честным, то в ужасном. Кстати, занавески. Будьте внимательны, здесь идет одна занавеска. Цена вот 39,90. 1,40 на 2,60. Цветочки. Веселое веселье. Ой, даже есть вон с лимончиками. Из летнего декора для дома есть вот такая коллекция в
клубнику. Клубничная такая расцветка. Здесь искать, типа реборы. Вот такие блюда. И лимоны. Но лимоны уже разобрали. Вот здесь видно полную коллекцию. Здесь, конечно, остатки. Вот наволочки. Лимон. Чашки, банки. Всякие подставки. Текстиль. Вот из лимонов я бы что-то взяла, но кроме наволочек ничего нет. Можно попробовать заказать онлайн. И вот эти вазы. Мне, кстати, я не знаю, как вазы, подставки. Что это? Так. Цена 18 злотых. Пишут просто one size. Используйте как хотите. Вот такие подставки. Под что угодно. Тоже вот с лимонами. И выглядит так винтажно, я бы сказала. Как начну, так они вещают. О боже, невозможно до цены добираться. Чайник очень симпатичный. Такое здесь отделение для заварки чая. Можно обычный чай и фрукты любые. $26 злотых. Неплохо. На летнюю террасу подойдет. Вот такие стаканчики для летних напитков. Цена 10 злотых. Вот такая тарелка. Знаете, очень тяжелая. Стоит 10 злотых. И не знаю, мне такое не очень. Вот такие минажницы. Смотрите, какая прелесть. Стоит 29 злотых. Также вот такой поднос. Стоит 20 злотых. Вот такие еще есть пиалы в виде лимончика. Стоят 12 злотых. Вот такой обзор у нас с вами сегодня получился на магазин Синсей. Обязательно пишите свое мнение под видео. Подписывайтесь, дальше еще больше. Спасибо, что были со мной. Пока-пока.